Всем привет! Вот уж поистине не ожидал такого, что в 25-м году я все же наконец-таки услышу звучание органной музыки. Это что-то нечто. Это действительно настолько божественно и непередаваемо. Это нужно просто чувствовать, слышать, ощущать вибрацию этого органа. Да. Впервые в жизни я его все-таки услышал вживую. Реально круто. Советую всем побывать на таком мероприятии, где звучит настоящий орган. Кстати, в этой римско-католической церкви, в которой я впервые побывал и послушал орган, там месса идет, как бы люди молятся, люди верующие. Вот. И они, вернее не они, а я про орган хотел сказать, что этот орган в этой церкви был подарен швейцарскими католиками, не помню в каком году, по-моему, в 2003 что ли. Вот. И он является на сегодняшний день самым большим органом в России. Так что желаю вам всем счастья, добра, любви, с предстоящими новогодними праздниками и с наступающим Новым годом. Слушайте мелодии, которые вам нравятся. Пока-пока. А мы едем дальше.